Скажите, пожалуйста, как вы пришли к тому, чтобы быть капелланом и быть в этом служении? Ну, знаете, я всегда пытался быть э, на передовой всех событий. И если брать, э, так сказать, новейшую историю нашей Украины, то был на Майдане, на Майдане с народом и понимал, что Христос всегда был с людьми, Христос всегда был с народом, и я должен быть там, потому что потому что там люди. Я там общался с людьми, я помогал, я участвовал в многих процессах. Ну и главное, я понимал, что я прямо или косвенно несу туда Христа, общаясь с людьми. Касательно ситуации, возникшей уже позже, войны, то я ощутил ту же самую нужду и почувствовал призвание Божие, что я должен быть, быть где? Опять же, быть с людьми, но не просто с людьми, а быть, наверное, в в тех местах, где тяжело, где трудно. Я знаю, что истинное христианство, оно всегда пыталось быть там, где тяжело и трудно. Начиная, если мы посмотрим даже в мирное время, там э Маттерезу, например, и других сподвижников христианства, опять же, наши вот сегодняшней истории. Они шли туда, где тяжело. Мы понимаем, что на войне тяжело. В, во всех смыслах: и физически, и духовно, и душевно, и психологически, и так далее. Поэтому кто, как не мы, да, как это лозунг ВДВ, но я думаю, что прежде всего это лозунг христиан. Кто, если не мы, кто как не мы? Поэтому я понимаю, что понимал, что должен быть там и туда пошел. Mm. А скажите, с какими трудностями, препятствиями вам пришлось встретиться перед тем принятием решения? Mm -hmm. Ну, я думаю, что это несколько препятствий. Первое, наверное, внутреннее, хотя я его, лично я, давно уже пережил. И мои взгляды на все окружающие события, которые вот начались в нашей Украине. До этого я уже много думала о христианстве, христианстве и Пацифизме и милитаризм, если можно так это назвать, то внутренний перелом и такое понимание и откровение о том, какое участие могут принимать христиане как граждане в и в защите нашей страны и вообще, как скажем, в строительстве государства, для меня это Бог открыл чуть раньше. Но тем не менее, для меня нужно было еще укрепиться в некоторых истинах. Это такой некий духовный был поиск внутри. А после того, конечно же, начались определенные вопросы и с окружающими людьми. Это люди близкие, это люди с церкви. Но слава Богу, что жена меня в принципе поняла более того я э, изначально в, как только началась война хотел идти добровольцем э, в добровольческий батальон я прошел вышкил э, вот и некоторые братья с нашей церкви были вместе со мной и некоторые пошли э, в батальон из Шахтара э, вот я э, но, но после этого все таки определенные моменты произошли в моей жизни там извинения и я понял что я могу быть полезным на войне, э, в, э, выполняя любую функцию, что с оружием в руках, что без оружия. Но так как я э, имею призвание священческое. Я понял, что было бы полезнее послужить бойцам именно в этом направлении. И э, жена вместе со мной все это переживала, и э, в итоге мы вместе молились. Э, мы это уже наша такая личная, как бы там практика отношений с Богом. Но мы поставили условия Богу в молитве, и Бог вышел на встречу, ответил, и мы увидели, что Бог за, Бог не против. Э, касательно церкви, э, слава Богу, что церковь у меня понимающий эти вопросы пастор, он э, настроен очень так. Э патриотично и как истинный гражданин государства, в которое Бог его поместил, он абсолютно с пониманием относится, церковь молится за, и за зону АТО, и за бойцов, и за мои все там отъезды, служения, которые я там провожу. Поэтому э, не могу назвать это, ну, чтобы встретил огромные препятствия, но однако, э, все-таки наряду с, с этим же есть э, какие-то точечные встречи с некоторыми людьми, служителями, верующими, э, которых есть, э, ну, еще огромное не понимания вот этих процессов и нашего участия в них, то приходилось, конечно же, общаться, приходилось, же, приходилось и слышать что-то и в адрес христиан, которые хотят активно служить. Но это... В моем, в моем, случае это было, были такие не, не, не очень критичные препятствия. Слава Богу, легко их преодолел и пошел. Что бы вы хотели пожелать тем людям, у которых сердце горит, и они чувствуют, что они должны быть там, но не могут переступить определенные барьеры, связанные с обстоятельствами, либо ситуацией, либо непониманием в семье. Ну, первое, первое, нужно вам понять, что действительно это желание, оно от Бога, если оно от Бога. Это надо осознать, это первое. Второе, все, отдавать руки Божьи молиться и беседовать, честно беседовать. Если вы сталкиваетесь с каким-то непониманием, мы не можем уйти от этой проблемы. Нужно выходить на общение с человеком вместе. Вы знаете, мы христиане, да? Если мы говорим о препятствиях каких-то в христианской среде, родственники, знакомые, друзья, служители церкви, все же мы объединены Христом. Поэтому надо садиться за свой круглый стол, надо общаться, надо вместе молиться, надо спокойно рассуждать и предавать ситуацию в руки Божьей. И я уверен, что Господь покажет путь, по кому должен христианин идти, реализовывая свои вот эти вот желания служить Богу. Это, это, это самое главное пожелание. Не знаю. Такой вопрос. Скажите, пожалуйста, самый яркий случай в вашей жизни, где вы в зоне АТО пережили Божье присутствие и видели руку Божью? Вы знаете, вот недавно мне тоже задавали вопрос, в какой самой горячей точке вы были, я скажу, что, наверное, все точки, куда мы ездим, они горячие. Это, это и счастье, и там Станица Луганская, Трохизменка, это Айдар, и мы ездим, и Пески, это 57-я бригада под Горловкой, 81-я ДШБ, в Дебальцево у нас точка. То есть все горячие. Самое запоминающееся или яркое... Знаете, я скажу вот то, что я вижу. Для меня лично, откровенно скажу, да, были мы под обстрелами. Было такое, что тогда, когда мы с бойцами были в, окопах, в окопах начинался, завязывался бой. Было такое, что стоял вопрос вообще там брать оружие в руки вместе с ними прорываться. Разное было. Но я даже не хочу об этом говорить. Бог хранил, хранит и будет хранить. Меня даже как-то, это впечатляет, конечно, как любого человека, но меня впечатляет больше Другое. Самое яркое, что я там видел, это все же это это, это работа Божья в сердцах людей. Вот меня вот это больше э, впечатляет работа в сердцах людей. Когда и этих примеров масса. Я не знаю какой самый яркий. Когда человек раненый, и, и ты за него молишься, вот, а он э, выживает и потом ходит за тобой и благодарит. Э, был такой случай, вот, через несколько месяцев боец вернулся в Вайдар и он просто он просто ходил, он, он, он говорит, ну, а я объясняю, что не надо благодарить капелана, благодарите Бога. Когда видишь, что человек Человек э, э, ощущает божье прикосновение и э, просто просто меняется, просто по-другому смотрит на жизнь, когда человек начинает э, справляться даже со своей агрессией, потому что э, знаете, боец, который кое-что пережил, это уже необычный человек, непростой человек. Там, там много возникает проблем, разных проблем. Война порождает массу, массу уродств, душевных и прочих. И когда ты видишь, что человек справляется с этим не потому, что он справился, а потому что Бог ему помогает. Вот. Ну и когда видишь, опять же, милости Божьи над теми людьми, за которых ты молишься или которым ты служишь, для меня это самое яркое. Если там какие-то конкретные примеры, их можно приводить бесчисленное множество. Но вот, вот, вот это меня впечатляет, буду говорить откровенно, больше всего. А как Вы считаете, насколько важны такие семинары, которые сейчас проходят? Угу. И что действительно Вы ожидаете от этого семинара? Ну, эти семинары важны однозначно, потому что даже я смотрю вот по нашей практике мы хотим служить мы служим мы уже определенный путь прошли в этом служении но возникают вопросы и как ни странно возникают вопросы самые главные основные иногда богословские вот сегодня хорошая тема была о спасении сатириологии это важно важно понять базу потому что без правильной базы мы можем неправильно нести служение а нести неправильное служение в зоне где стоит вопрос между жизнью и смертью где стоит вопрос о том что человеку ты сейчас говоришь и каждое, каждое твое слово на вес золота потому что ты сказавший слово а это слово может быть последним словом которое услышал человек в своей жизни, ну, по крайней мере, от верующего, потому что у каждого жизнь на волоске. Ты должен давать отчет, что ты говоришь, как ты делаешь и как ты служишь людям. И я понимаю, что семинары такие дают хорошую базу и фундамент, на который нужно стоять, правильно стоять, для того, чтобы реализовать это служение случаи разные бывают. Бывают <laughs> капелланы такие горячие, приезжают в воинскую часть, сразу начинается им объяснять, что нельзя матюкаться, нельзя там еще что-то делать. И люди просто не понимают этого. Но когда у тебя правильная база, когда ты понимаешь, чем ты служишь этим людям, что такое служение этим людям, в чем твоя конечная цель, да, что ты их направляешь к Богу, и как это делает, какие-то шаги, как это осуществлять, правильно, мудро, чтобы и Божью волю выполнить прежде всего, и, и бойцы это восприняли не просто как проявление религиозного фанатизма фанатики, который приехал к ним, а просто как восприняли как человека близкого, который находится рядом с ними, который разделяет их тяготы и трудности, который понимает их, который не осуждает их в ни в коем случае, а только помогает, подсказывает и, и подставляет плечо свое. Вот это важно. Я думаю, что эти семинары в принципе в некотором смысле решают эту проблему. И последнее, что бы вы хотели пожелать пасторам, служителям, которые в сердце <къех> видят людей, у которых есть желание стать капелланом, есть способности, таланты, и видят, что человек будет ответом угу. там, в зоне Ато. Что бы вы хотели им пожелать? Ну, первое, что хотела пожелать, первое это понять, что Бог... Если такое призвание у человека есть, он ощущает его, понять, что Бог дает шанс и возможность. Как бы это странно ни звучало, война ⁇ это страшная вещь, с одной стороны. С другой стороны, это большой шанс. Большой шанс нам проявить свое христианство и свою веру. Без войны, без проблем, без трудностей Библии на сути, что не проявляется наше внутреннее. Если Бог дает такой шанс нам сегодня, обязательно его используйте. Не ждите. Мы не знаем, когда закончится война. Возможно к сожалению, или там, не дай бог, она будет длиться еще очень долго. Возможно, она закончится через месяц. Но Бог дает шанс сегодня. Вопрос не в том, сколько она будет длиться. Вопрос в том, что есть люди, которые ждут этого служителя, и которые могут просто не дожить до того момента, который, когда он наконец-то соберется к ним поехать. Вот в чем беда. Поэтому просто ощущать вот это, ощущать время, ощущать вот эту важность момента и, и не терять его. Потому что э, Бог, он не будет проговаривать с небес, он не будет давать сверхъестественных каких-то знамений. Он просто покажет... Э, внутри сердца да, даст желание и просто в разуме покажет реальность э, потери времени. Если человек это все э, поймет, он это схватит, он должен действовать. Теперь касательно, ну, что делать дальше. Э, а дальше действовать, действительно молиться, действительно интересоваться этой темой, динамично развивается очень служение в принципе капелланское, хотя на мой взгляд может субъективно, но скажу, что сколько у нас воинов на передовой и сколько капелланов это капля в море работы хватит всем, пускай никто не боится развивать только у нас наше подразделение нам надо сейчас новые и единицы техники, на которые могла бы увести тех всех желающих, желающие прибывают, слава богу, но опять же говорю недостаточно, вопрос не в том достаточно, недостаточно. Вопрос в том, что если есть у тебя это призвание, ты должен его реализовать. Потом брать и реализовывать. Я, насколько я знаю, и наши подразделения, и все другие, очень открыты ко всем людям, желающим, ко всем интересующимся. Подходите, интересуйтесь, задавайте вопросы, мы ответим, возьмем поездку первую какую-то пробную, сделаем, не знаю, все возможные шаги с нашей стороны для того, чтобы помочь человеку реализовать это. Потому что это, я верю, что это действительно огромное Божье дело, и упускать этого шанса служить Богу мы не то, что нельзя, мы не имеем права.